Борис Вакурин. Отомстим. Все ближе к Днепру мы подходим, товарищ. Со злобой враг отступает, бежит. Находим следы разрушений, пожарищ. При виде всего дрожь по телу бежит. Вот город украинский, мирное время. Он был исключительно весел, богат. В зеленых садах соловьи распевали. В домах изливался цветов аромат. Враг жизнь нарушил и город разграбил, неволе людей наших долго держал. Но час наступил, город вновь стал советским, и враг без оглядки позорно бежал. Вслед за врагом мы на запад проходим, и ветер Полтавы мне шепчет: грусти. Запомни все это, юный наш воин, врага догони и за все отомсти.